Неохотно собирался в тайгу Павел. Уже вдохнул воздух семейного счастья Комаровых. Уже прочно засела мысль о собственном будущем браке. А тут снова одиночество. Стылое житье в палатках, разлука с братьями. Но делать было нечего, надо терпеть. К тому же Павлу открылось одно утешительное место из Евангелия. Терпение нужно вам, чтобы, исполнивши волю Божью, получить обещанное. Евреям 10:36. Накануне отъезда попросил Женю переправлять ему в тайгу всю корреспонденцию с нарочным. День и ночь натужно выли автомашины, доставляющие груз и таежников к месту работы. Только раз и отдохнули на перевалочной базе на берегу Колымы. Рабочие, напившись чаю, уснули. Павел же остался доделывать незаконченное. До приезда начальника на него возложили обязанности старшего. На противоположном берегу ударили в рельс. Павел поднял голову и увидел, как длинная колонна женщин понуро возвращалась в лагерь. От Комарова Павел уже знал о тяжкой участи лагерниц, среди которых отбывали свой срок и немало сестер-христианок. Знал о многочисленных искушениях, которым подвергал их дьявол. То насылал к ним мужчин, стремившихся за пайку хлеба склонить к греховной связи, то угрожал непомерными работами со стороны администрации. Видя же непоколебимую стойкость верующих, подавал повод для заключения в карцер. Повсюду их оберегала старица, утешала молитвами, защищала перед лицом администрации. А когда сестры отказывались выходить на работу в воскресные дни, посвящая их Господу, доказывала несправедливость такого требования и даже разделяла ужасы наказания. Господь же хранил их везде и разрушал все коварные замыслы дьявола. Когда колонна скрылась из глаз, Павел вознес молитву о милости Господней к несчастным узницам. Наутро переложили груз на развальни, впрягли лошадей и тронулись вниз по Колыме. Вчера пахло оттепелью, а сегодня сильно запуржило. Передние лошади не увидишь. Павел шел замыкающим. Сквозь завывание ветра снова послышались удары в рельс. Гнали на работу население женского лагеря. Молитвенно Павел объединился со страдалицами. В памяти всплыл образ Танюшки из совхоза Мылга, худенькой, закутанной в лохмотья и трепетавшей перед обезумевшей бригадиршей. Сердце дрогнуло. Он запел, преодолевая завывание пурги. Когда одолеют тебя испытания, когда в непосильной устанешь борьбе, и каплю за каплей из чаши страдания пить будешь, бросая упреки судьбе. Не падай, крепись, и судьбу не злословь. Есть вера, надежда, любовь. Павел молился, чтобы то умиление и восторг, каким наполнилась его душа в результате пробуждения, передалось и сестрам-христианкам, чтобы их не устрашила дорога, политая слезами, ибо сказано: «Сие с вами во все дни до скончания века». Дорога была трудной. Сани, раскатываясь по зеркальной глади, подсекали ноги лошадям, то проливались в запорошенные ручьи, то выбивались из сил, преодолевая сугробы. Лишь только завидев перед собой монолитную террасу, нависшую над крутой излучиной реки, Павел заглянул в маршрутную карту. Здесь. «Стой!» — закричали обрадованные таежники. «Распрягай!» Стали обустраиваться. Поставили палатки для людей, сколотили временное укрытие для лошадей, сделали баньку, соорудили склад для продуктов. В нише под обрывом сладили пекарню. Работа закипела. Павел спешил. До воскресенья всего ничего, а тут делать не переделать. Но, слава Богу, успели. Воскресный день Павел провел в посте и молитве. Обошел стоянку и приметил для себя что-то вроде беседки, словно будет тут разговаривать с Богом. Во второй половине дня дохнуло теплом. Через пару деньков поплыли сугробы, выглянули и засвистали суслики. Маленькие хозяева этих мест поначалу довольно грозно выскакивали навстречу пришельцам, однако прикормленные вскоре перестали бояться и даже собирались на треньканье балалайки, которой баловался один из рабочих. В мае тихо, без обычной канонады, тронулся лед. Колыма заклокотала, а еще через денек принесла к берегу тяжелый кунгас с начальством, продуктами, оборудованием, инструментами и письмами. Доставили и Павлу 2 конверта, одно от родных, новости от бабушки, надежда на скорое возвращение, второе же. Павел даже посмотрел его на свет. Почерк незнакомый, штемпель неразборчивый, но фамилия-то его. Впервые в жизни читал Павел послание от незнакомой ему сестры-христианки. Писала Наташа Кабаева.
Впечатления о северных краях у меня самые приблизительные, но надеюсь на Господа и полностью подчиняясь его воле. Наташа не скрывала желания начать переписку, просила усердно молиться, чтобы сам Бог определил их будущность, просила прислать фотографию. Не один раз перечитывал эти строки молодой человек. Во многом его представление о будущей спутнице соответствовало мыслям, которые Наташа изложила в письме. Прежде всего, к нему обращалась сестра-христианка. Радовала скромность, которой была пропитана желание соединить судьбы с единой целью послужить Господу, разделить тяготы колымской жизни. Обращал на себя внимание почерк, аккуратный, четкий. Павел остался доволен. Вскоре представился случай сообщить и о себе, радиограммой. Километров в 10 от их лагеря жили геологи-разведчики. У них была мощная станция. Почти все время Павел пользовался любезным разрешением начальника радиостанции. Суровой оказалась на этот раз таежная жизнь. Приходилось делать замеры на самых вершинах обледенелых сопок, карабкаться по крутым склонам гор, преодолевать бурные речки, а встречались в этих безлюдных местах одни лишь орлы да горные козлы. Но надежда на скорые перемены окрыляли Павла. В лагере уже не плелся, как бывало, едва живой от усталости, а летел точно на крыльях. Подолгу просиживал над своим блокнотом, в котором накопилось достаточно библейских выражений. Уединяясь в беседке, негромко распевал гимны, ему вторило эхо близлежащих скал. В лагере его застала весть об окончании войны. Рабочие отсулетовали победными криками, но радость была недолгой. Всех вскоре стал тревожить вопрос: а с ними-то как? Ведь люди прожили в этих местах по 10-15 лет, ожидая пресловутого особого решения. Где же оно? Коснулись эти размышления и Павла. Когда наступит конец его скитаниям? Как объяснить это Наташе? Сможет ли он разрешить те проблемы, которые непременно встанут перед ним при возвращении из тайги? Не в силах преодолеть волнение, он удалился в беседку и не молился даже, а вопил исступленной душой, прося ниспослать ему откровение. Волновал и вопрос о крещении. 10 лет после покаяния, годы жгучих испытаний позади. Когда же он вступит в завет с Господом? Ведь до сих пор ему не встретился служитель, могущий крестить. Не мое это дело, но твое, Господи. Не перестану ждать крестителя, ибо хочу стать искренним христианином, а ведь таковым стать можно только после крещения во имя Иисуса Христа. Ибо сказано: все вы, во Христа крестившиеся, во Христа облеклись. Молился ли Павел, думал ли, перемежая работу с краткими минутами отдыха, в мыслях было одно: крещение для него было не ритуалом, совершаемым над телом человека, а погружением во Христа, глубочайшей истинной верой. Вот и лето 45-го прошло. Для Павла оно было удачным. Летом и работа спорилась, и повышение получил по службе, а главное, сумел добиться разрешения на выезд к желанной невесте. Птички Божьи, домой собирайтесь, вам к отлету настала пора. Позолотилась тайга, стаи птиц потянулись к югу, стал готовиться к отъезду и Павел. В одном из последних писем пришло фото Наташи. Маленькая карточка, вроде тех, что на паспорт клеят. А сколько волнений и чувств пробудила она в душе Павла. Сколько надежд вселили эти широко раскрытые глаза, обрамленные пушистыми ресницами, крупные завитки над высоким лбом, слегка полуоткрытый рот на бледном овальном лице. Духовный облик Наташи, каким себе нарисовал его Павел, теперь чудесным образом срастался с внешностью, данной Богом. Уже зарядили дожди с мокрым снегом. Отправлено последнее, так казалось Павлу, письмо Наташе. Уже отчаяние от несостоявшейся встречи с крестителем стало понемногу забываться. Как вдруг... О, как часто это слово определяет неожиданный поворот в судьбе человека. Как часто после него жизнь приобретает совершенно иной смысл и оттенок. Вдруг и перед тобой открываются новые дали. Вдруг избивается жизненный шаг. Вдруг и долгожданное становится привычным. Вдруг и привычное уходит на задний план. Все мы, правда, не во власти этого вдруг, а во власти воли Божьей, в силе которого и произвести над нами этот поворот. Вдруг Женя Комаров объявил Павлу, что нашелся креститель. Как так? Одного уж крестили 10 дней назад, теперь решено тебя окрестить. Значит так, завтра 8 ноября, все отдыхают. Нас, крещенных 8 человек, готовы быть свидетелями, но остальное от тебя зависит. Река-то уж закована льдом. Как ты? Что ты спрашиваешь меня?
лишь бы сердце льдом не оковалось, поспешно ответил Павел. Почитаю за счастье принять крещение на севере, да еще во льдах. Матушка моя крестилась в проруби еще в 22 году. Так что самим Богом предназначено мне такое крещение. Наутро у Комаровых собрались все христиане. Михаил Михайлович прочитал из первого послания Петра: «И сами, как живые камни, устроите из себя дом духовный, священство святое, чтобы приносить духовные жертвы, благоприятные Богу Иисусом Христом». Братья и сестры, нам выпала великая честь не только веровать в Иисуса Христа, но и страдать за него. Страдать с благоговением, сражаясь за истину Божью, при этом не теряя, а приобретая борцов. И в этом мы видим чудо Божьего водительства. Прочитанные строки напоминают нам о том, что наша обязанность устроить дом духовный, независимо от обстоятельств. Вот и в этот час, устраивая дом Божий, мы собрались засвидетельствовать перед небом и друг перед другом, что несмотря на ужас пережитого церковью Иисуса Христа, мы полагаем новые камни в лице нашего дорогого брата Павла Петровича Владыкина. Помолимся о нем. После молитвы Павла попросили выйти, и Комаров обратился к оставшимся. В чем мы можем испытывать того, кого сам Бог испытывал 10 лет? Предлагаю утвердить его в членах нашей церкви. К реке пробирались сквозь заиндевелые заросли. Снег только что выпал, а дорог накатать не успели. Михаил Михайлович взял пешню и прошел к середине реки, пробил полынью. Старец, которому поручено было крещение, опустился в воду и поднял руки, призывая Павла. Жгучий холод объял тело молодого человека. Течение потянуло их в сторону, но братья крепко ухватились друг за друга и устояли. «Веруешь ли в Господа нашего Иисуса Христа, Спасителя нашего, Сына Божьего?» — тихо спросил старец. «Верую». «Обещаешь ли служить Ему доброй совестью?» «Обещаю». «По вере Твоей крещу Тебя во имя Отца, Сына и Святого Духа». «Аминь», — дружно подхватили братья. Ледяная пучина на мгновение скрыла Павла. Будто кипятком ошпарило тело, перехватило дыхание. На мгновение у Павла мелькнуло: на самом деле говорят, что это крещение в смерть, это могила. Но тут же брат сильно потянул его кверху. Вздох облегчения, и вот Павел снова жадно дышит воздухом свободы. Свободы с Иисусом Христом. Морозы в те дни достигали почти 60 градусов. К собранию в лесу приходили реже и реже. Кто подался на материк, пользуясь временным послаблением властей, переключившихся на восстановительные работы, вызванные войной. Кто-то хворал, а кто просто не рисковал высунуть нос наружу. Лиди, например, выросшей среди азиатской жары, в диковинку оказался не только жестокий мороз, но и то, что люди вообще в состоянии были выходить в такие морозы из дома. Настал день, когда к уединенному месту пришел только Павел. Он разжег костер и грустно подумал, что редеют ряды верующих. Кому же тогда выпадет доля подкладывать новые дрова в костер ревности духовной? Не только здесь на севере, но и на материке души людские сковала ледяная мгла. Страх властвует над сердцами, и слабые человеческие существа невольно тянутся к теплу и уюту. С выездом произошла заминка. Уже собрали вещи. Павел заказал туфли в подарок невесте, и вдруг пришел отказ. Кинулся Павел по всем инстанциям. В одной пообещали, в другой вновь отказали. Усиленно молился Павел, накладывая пост. Все тщетно. И тогда он, доверившись Богу, приготовился к распаковке вещей. А наступил между тем декабрь. В тот день работа в отделе шла как обычно. Женя, издали наблюдавший за кручинившимся другом, нашел минуту для утешения. «Не унывай, все от Бога. Вот увидишь, устроит все ко благу». И точно, после обеда вызвали в отдел кадров. «Ну, Владыкин, не зря, видно, ты твердо веришь в своего Бога», — с кислой миной заявил начальник. Пришло разрешение. «Бери обходной листок, удостоверение на полгода отпуска и завтра же поезжай в порт. Вези сюда жену молодую. Поздравляю». Остальные часы прошли для Павла как в тумане. Женя настоятельно просил повидать всех ташкентских братьев, рассказать о судьбе тех, кого уже не дождутся в общине. Просил утешить вдов и сирот. Рекомендовал ему проповедников Умелого, Громова. Предупредил о лукавстве Сыча. Подготовил к сердечной встрече с Михаилом Шпаком. Братья собрали деньги, с молитвой вручили ему подарки для семьи Кабаевых. Просили остаться верным Иисусу Христу.
В Магадане пришлось прождать целую неделю. Особенно много хлопот вызвало получение пропуска. При этом власти чинили козни, искушая душу молодого человека вопросами: к матери отправится ли он или же к невесте. Наконец, в сопровождении ледокола судно отчалило от пирса. За кормой остались сопки, Нагаевская бухта, смертельная Колыма. Но остались и братья, чьи сердца, так же как и у Павла, рвались на свободу. 10 лет тому назад вопрошал сам себя Павел, ступая на берег незнакомой бухты: настанет ли день возвращения из этих ужасных мест? Теперь пройденное было позади, а впереди расстилались безбрежные просторы будущего. Прекрасен казался ему вид Курильских островов, легкая зыбь океана, игра кашалотов у самого берега океанского судна, полчища медуз. Все это сказочно оттеняло только что пережитую стужу. Все новые и новые картины открывались Павлу с двух бортов, и он только поспевал перебегать с одного на другой. Да, была ему награда от Господа, ибо он воочию убедился, что вечером водворяется плач, а на утро радость. Утром пароход прибыл в Находку. Павел окунулся в шумную, суетливую толпу, только теперь сознавая, что такое было для колымчан это понятие материк. «Илюшка!» — позвала мать младшего сына. «Сбегай к калитке, почтальон стучится!» Оставив за собой облачко морозного пара, мальчонка юркнул на улицу. Назад воротился с лукавой улыбкой, дескать, пляши. Луша по конверту догадалась, что письмо от Павла. «Ах ты, баловень, будет тебе! Старшенький пишет!» Целую вас всех, мама, бабушку, ребят. Приветствую вас именем Господа нашего Иисуса Христа. Сообщаю вам великую радость, какую только может вам послать Господь, воскрешающий мертвых. Мне разрешили выезд в родные края на несколько месяцев. Об этом я много молился и верил, что так будет. На днях выезжаю, когда приеду, неизвестно. И дело не только в том, что нас отделяют десятки тысяч километров, а еще и в том, что я нашел с помощью Господа спутницу жизни. Мы полюбили друг друга по вере. Она тоже христианка, из семьи верующих, из Ташкента. И вот я должен заехать за нею. Ее зовут Наташа. После бракосочетания, даст Бог, увидимся и с вами. Целую вас всех. Ждите и верьте. Твой сын Павел. Только Бог знает, что происходило на сердце у матери, годами ждавшей сына и потерявшей уже всякую надежду. Что можно испытывать в те годы, когда без суда и следствия вырывали из семей мужа и брата, сына и дочь? Тяжкое, ох, какое тяжкое время пришлось пережить матери. Побежали за вагонным окном безбрежные просторы. Казалось, совсем недавно проделывал этот же путь страдалец в Столыпинском вагоне, откуда и краешка полотна увидеть невозможно. А теперь поди ж ты, город Известковый, где в 35-м сделал он первые шаги с арестантской суммой. Вот в этих местах поток Харрав, крепко врезавшийся в память благодаря молитвам. А вот и первая фаланга, грозная арена жизни. Павел не отходил от окна, минувшее плыло перед глазами. Вереницы людей будто выстроились вдоль дороги. Мацкий, Магда, Ходько, Любовь Григорьевна, дед Архип с Марьей. Забайкалье, сибирские метели обдавали стекла вагона снежной пылью. Новосибирск, вокзальное многолюдие, томительное ожидание пересадки, очередь в кассу, талон в руки. Впереди Ташкент, 3 суток, и он в Ташкенте. Коротая время до поезда, Павел решил посетить православный храм. Подумал: я жажду услышать Бога, а ведь и там люди молятся, многие искренне. В церкви шло венчание. Павел преклонил колени, прилежно помолился в стороне, а поднявшись, увидел недоумевающие взгляды, устремленные на него. Видимо, признали за чужого.
Тогда он осмелился, спросил у молодого человека, знает ли он кого-нибудь из баптистов. Парень охотно взялся сопровождать его до дома известной ему верующей баптистки. Так спустя 11 лет Павел сказал: "Мир вам". На него устремился радостный взор хозяйки. Нечасто, видимо, посещали ее незнакомые братья с приветственными словами. Павел кратко рассказал о себе, кто он и откуда, зачем и куда направляется. Хозяйка то горестно кивала головою, то освещалась радостью, а когда Павел замолчал, изъявила готовность собрать братьев и сестер по вере. Через час комната заполнилась верующими людьми, в основном пожилыми. Как выяснилось позднее, в дом молитвы детей вообще не разрешили пускать. Декламацию запрещают, так же, как не дают дозволения проповедовать приезжим, молиться за узников и петь старые гимны. Павел обратился к собравшимся с кратким словом, каким напутствовал его Господь. Из бесед с верующими Павел узнал, что пресвитером общины поставлен Филипп Григорьевич Подковский, недавно освобожденный из заключения. Помогает ему Артур Осипович Мицкевич. В их служении, как догадался Павел, христиане усматривают отклонения от принципов баптистских общин, заметные явления примиренчества с властями. Павел немало удивился, узнав от людей об этом, и попросил разрешения присутствовать на собрании. На следующий же день его провели в молитвенный дом. Невольно содрогалась душа, все-таки без малого 17 лет не получал утешения от братского общения. Когда запели знакомые гимны, умилился. Слезы готовы были выступить на глазах, но стоило услышать проповедь, как осушились очи. Слова, исходившие из уст проповедника, не согревались теплом евангельского откровения. Призвали к молитве, и Павел, почувствовав внутреннее побуждение обратиться к Богу, возвысил голос, поблагодарил Бога за дарованную милость присутствовать среди братьев и сестер в общине, попросил заступничества о гонимом братстве, о друзьях, оставшихся на севере, и выразил страстное желание обрести счастье до второго пришествия. Молитва захватила многих, послышались частые всхлипывания, в дальнем углу зарыдали. После молитвы Павел, едва дождавшись окончания бесстрастного собрания, передал церкви привет от узников севера. При этом он заметил, с каким отчуждением поглядывали на него некоторые из присутствующих. Особого значения не придал, мало ли какие верующие ходят в собрание. Но один из братьев придержал его за рукав у самого выхода. «Брат, вы, я вижу, у нас новый человек, и поэтому нам пришлось снизойти к вам, не прерывая моления. Но впредь знайте, за узников вы можете молиться только дома. Почему? Не только потому, что на это не дают одобрения власти, а потому, что живем в свободной стране. И если встречаются у нас отдельные узники, так есть на то и их вина». Павел слушал его с возрастающим удивлением, граничившим с изумлением. О чем говорит этот служитель церкви? О какой свободе? О какой вине узников? Знает ли он тяжесть вины хотя бы самого Павла? И как понимать его слепое подчинение слову властей? «Также, брат, — невозмутимо продолжал собеседник, — негоже молиться о пришествии. Многие могут понять это фанатично, как будто уже наступает этот день Господень. Пусть каждый имеет это в сердце своем, кому и как нужно, откроет Христос. Незачем возбуждать особые чувства. И последнее. У нас принято приветы присылать в записках. На кафедре прочтут. И если сочтут нужным, огласят. А теперь скажите, какое у вас впечатление от собрания? Нам только недавно разрешили проводить совместную молитву. Перерыв был довольно длительный». Как бы желая смягчить суровое наставление, брат с сделанной улыбкой протянул Павлу руку. Свою руку Павел подал без целования. «Может, кому-то вы и брат, но только не мне», — сухо, но вежливо отрезал Павел. «В вашем собрании не хватает того бича, которым Христос выгнал из храма торгующих». Оставив своего собеседника с открытым ртом, тот не нашелся, что ответить. Павел вышел на улицу. Его с тревогой поджидали те верующие, с какими познакомился на квартире. Они подхватили его под руку, увели домой. Остаток вечера Павел провел в сладостном духовном общении, не допуская ревнивого осуждения заблудших братьев. Полетели вагоны к югу. С каждым днем прибывало тепло, а после Чимкента уже на всех разъездах торговали цветами. У станции Арысь железная дорога как бы двоилась. Одна ветка уходила в Европу, другая в Азию. Сердце Павла заволновалось, не зная, какое направление выбрать. Рассуждал он примерно таким образом: «Куда это я еду? Дома меня ждет мать. Не видел ее 10 лет, а я стремлюсь туда, где меня никто не знает. Что скажут добрые люди? Честно ли это? По-христиански ли? Нет-нет.
Я должен пересесть на другой поезд. И тут же: а что же станется с Наташей? Ведь перед Богом и людьми дал слово ей, слово жениха. Сколько молитв сотворил, прося о милости, сколько волнений и она перенесла, прежде чем дать согласие. И вот так обмануть? Еще и шагу не ступили совместной жизни, и уже сразу ложь. Нет, сказано ведь: оставит отца и мать свою, прилепится к другой, и будут они одна плоть. В душе точно все замерло. Лежал на полке, глядел в окно, стоял в коридоре, прислушиваясь к перестуку колес, а сам все советовался с Господом. Правильно ли он сделал выбор? Выполняет ли он волю Божью? В сумерках мириадами огней надвинулся город. Пассажиры засуетились, распахнули окна, замахали платочками. С перрона донеслись приветственные крики. Во всем этом людском круговороте один лишь Павел сохранил невозмутимость. Но знали бы, что творилось у него в душе. Опустел перрон. Никто Павла не встретил. С грустью посмотрел он на гору своих вещей. Надо было куда-то их пристраивать и пускаться в поиски. Оставил в руках лишь небольшой чемоданчик. Куда идти? Помолился и, возложив решение на Господа, вышел в город. Смутно помнил, как расспрашивал прохожих, ехал в трамвае, брел вдоль низеньких домиков, заглядывая через дувалы в крохотные дворики, отпугиваемый собачьим лаем, спрашивал у местных жителей нужный адрес и, получив невразумительный ответ, очевидно, его плохо понимали, отправлялся дальше. Потеряв всякую надежду разыскать свою невесту, Павел неожиданно попал в дом, где жили русские. Хозяин недоверчиво косился на Павла. Время было позднее. «Ну куда идти?» — показал. Вот и калитка. Стучит, в ответ молчание. Павел, что было сил, заколотил высохшую доску. Пробудился пес, с глухим лаем кинулся к пришельцу. В домике мелькнул огонек, скрипнула дверь. На крыльце показался мужчина. «Сейчас, сейчас!» — негромко проговорил Гаврил Федорович. «Да успокойся ты! Кто здесь?» «Я издалека». Пересохшее горло Владыкина отказывалось издавать ясные звуки. «Ищу Кабаевых». «Издалека?» — Гаврил Федорович уже заторопился к калитке. «Если издалека, то мы ждем такого человека». «Ждете?» — удивился Павел, шагнув внутрь дворика. «А я уже 4 часа брожу по улицам, ищу вас. Спасибо, сосед подсказал». Гаврил Федорович только развел руками. «Слава Богу, нашли же. Проходите, пожалуйста». И вот настала долгожданная минута. Дверь отворилась, порог дома переступил высокий, стройный молодой человек в непривычной для этих мест пушистой шапке, в облепленных грязью сапогах, с усталым, испещренным колымскими ветрами лицом, на котором светилась радостная улыбка. «Здравствуйте, мир вашему дому. Я Павел Владыкин». «Ой!» — только и выдохнули в один голос мать и дочь Кабаевой. Смущение и неловкость сменили торопливые голоса, перебивающие друг друга. «Павел, давайте сюда ваш чемодан». «Что ж не дали телеграмму?» «Давал, из Новосибирска». «Не было. А сыскать нас в самом деле трудно. Да еще ночью. А я уж чего не передумал». «Да придет ваша телеграмма. Слава Богу, уже дома». Наташа молча взирала на суету, прижимая руки к груди, кутаясь в платок. Павел смотрел на нее. Кабаевы тоже не знали, куда деться. Но вот прошла первая минута неловкости. Гаврил Федорович откашлялся, шагнул к дочери, обнял ее за плечи, просто взглянул на гостя. «Павел, прежде всего хочу тебе сказать, что ты совершенно свободен в выборе невесты. В нашей общине молодых христианок много. Так что ты волен осмотреться. А мы тебя принимаем как дорогого гостя. Милости просим».
Павел так отвечал хозяину дома. Гаврил Федорович, я приехал не выбирать невесту, я приехал к моей невесте. Ведь так, Наташа? И Наташа отвечала: истинно так, Павел. После чего все встали на колени, поблагодарили Господа за счастливое завершение дальнего пути. После чего Павел расцеловался с невестой и родителями. На ту пору возвратилось собрание Люба. Так вот ты какой, Павел Владыкин, держа его за руку и откровенно любуясь сияющим лицом, сказала сестра невесты. У нас же все истомились в ожидании. Пока гость умывался и переодевался, накрыли стол. Была уже глубокая полночь, но время не замечалось в радостном возбуждении, посетившем Кабаевых. Когда же Павел вышел в горницу, то при виде накрытого стола чуть не вскрикнул от изумления. Ему, изголодавшемуся от скудных пайков, позабывшему, что такое фрукты и овощи, изобилие явств показалось сказочным. Орехи и мед, виноград и яблоки, невиданные восточные сладости могли повергнуть в растерянность кого угодно из северян. Что ж говорить о бывшем заключенном? Просидели почти до рассвета, радуясь данному Богом празднику долгожданной встречи. О многом переговорили. Вся жизнь Павла протекла перед Кабаевыми точно на экране. Завороженная рассказом жениха, Наташа не сводила с него глаз. Это особенно было замечено родителями, которые и радовались, и одновременно задумывались, как сложится их жизнь. Очень уж необыкновенные судьбы. Тоненько зазвенело стекло, пошел первый трамвай. Тявкнула собачонка, ранний прохожий стукнул калиткой. А в доме Кабаевых еще не ложились. Вспоминали прожитое, говорили о будущем. Какое оно? Павел думал о том, как удачно мудрость Божья назвала брачный союз венчанием. В самом деле, вступая в брачный союз, две совершенно самостоятельные жизни как бы завершают, венчают прежний путь и вступают в новые взаимоотношения, венцом которых становится семья, дети, новые родственники. Для кого-то брачный венец становится венцом радости и счастья, для иных же терновым венцом. Господи, мысленно молил он Бога, если ты благословляешь наш союз, положи в наши сердца и взаимное расположение друг к другу. Господь внимал его молитве. С легкой улыбкой, выдававшей влюбленного человека, поглядывал Павел на невесту. И Наташа нет-нет, да и кинет ласковый взгляд на приглянувшегося ей молодого человека. Пришелся Павел по нраву и родителям. Скромен, статен, пригож собой, взгляды на жизнь самостоятельны, в слове Божьем тверд, одним словом, взять хоть куда. Отрадно сердцу Гаврила Федоровича. Взгляды на домостроительство церкви у них совпадают. Спокойно на сердце у матери. Такой зять станет истинным, близким другом ее дочери, нежным и заботливым супругом. Однако мечты мечтами, рассуждения и планы, воспоминания и прожекты хороши ко времени, а жизнь идет своим чередом. Стали заниматься будничными вопросами. Наташа выпросила на заводе освобождение от работы в связи с приездом жениха. Привезли с вокзала вещи, прибрались в доме, наконец остались наедине. "Павел", сказала Наташа, "я хотела бы обговорить некоторые детали нашего будущего союза. Ты не против?" "Я только и жду этого. Во-первых, признаюсь тебе, у меня слабое зрение. Господь о нас позаботился, моего вполне хватит на двоих для дальних кругозоров, а на ближние и твоего достаточно. Во-вторых, я не русская. Меня предупреждали о том Комаровы. Национальность важное условие, если она составляет различия в характере, быте, вероисповедании. В некоторых случаях национальные особенности могут породить противоречия и в семейной жизни. Но я вижу по тебе, что от той национальности, которой ты принадлежишь, остались лишь воспоминания о ваших далеких предках. Это не препятствие". Наташа зарделась от удовольствия. Именно на такой ответ она и рассчитывала. Ну и все остальное, смущавшее Наташу, должно быть изложено как на духу, чтобы ничего не осталось недоговоренным. "А как ты смотришь на мое прежнее увлечение Яшей?" На этот раз Павел не поспешил с ответом. Он ведь и сам пережил нечто подобное, сам отказал Кате, полагая, что не найдет себе места в сердце той, которая разделила судьбу с другим. Ох, как трудно сыскать тут верное направление, а отвечать надо. "Скажу тебе так, Наташа, об этом я много думал еще в тайге. Знал подробности, ведь мне Лида рассказывала. Если бы ваша связь установилась в зрелом возрасте, если бы у вас взаимоотношения иные,
И если бы их разорвала не Яшина измена, а нечто другое, сам бы восстал против нашего союза. Ведь в таком случае я был бы только гостем в твоем сердце. Но мне кажется, что измена искоренила твое увлечение без остатка. К Яше ты испытывала интерес в юном возрасте и, не имея непосредственного с ним общения, питала обычную платоническую привязанность. Нет, это не любовь, это увлечение. Оно проходит как дым. А любовь? Тихо спросила невеста. Любовь, что же это? Любовь дар от Бога. Это дар по вере и по молитве. Самое ценное в ней, она не делает нас рабами, не ослепляет нас, а совсем напротив, укрепляет, открывает многие тайны, терпит недостатки друг друга, милосердствует. Да ты что, не знаешь, как говорит об этом Святое Евангелие? Знаю, также отвечала Наташа. Так ты любишь меня? Люблю, твердо ответил Павел, поспешно, будто катился с горы и не мог остановиться, но тут же спохватился. Поверит ли ему невеста, если он так сгоряча уверяет ее в любви? Видишь ли, я рассуждал много, читал твои письма, поверил тебе. Если ты согласилась разделить судьбу с незнакомым человеком, поверил, что душа твоя жаждет принести мне облегчение, и от веры этой пришла любовь. Радуюсь я, просияла Наташа. Именно такую любовь искала душа моя. Когда же твоя душа и моя ищут одного, возникает, скажи это слово. Единодушие? Точно. Как ты меня хорошо понимаешь, обрадовалась Наташа. Слава Богу, коли так. Теперь хочу узнать, понимаешь ли ты меня так же хорошо. Милая, ясно ли ты представляешь себе того, с кем хочешь соединить судьбу? Погоди, не торопись с ответом. Тут много штрихов рассмотреть надо. В юности дал я обет служить моему Господу безраздельно, и другой цели у меня нет. Да и не хочу, чтоб было. Желаю, чтобы Божий принцип в моем хождении перед ним исполнялся буквально. Ищите прежде всего Царствие Божие и правды его, а остальное приложится вам. 10 лет, как я в неволе, и сколько еще предстоит, одному Богу известно. Достаточно ли ясно ты представляешь себе свое будущее со мной? Согласна на все. Наташа ласково обняла Павла за плечи. Если Богу угодно, я пройду все, что нам предстоит. Долго еще обсуждали свою будущую жизнь молодые люди. Одно им стало совершенно ясно: Господь действительно исподволь готовил их друг для друга в благословении. Вечером отправились в собрание. В отличие от новосибирского дома молитвы, где душа Павла пребывала в стенании, тут ему оказали самый радушный прием. Мученика за веру усадили среди служителей церкви. Наташа заняла свое место в хоре. Сотни взглядов устремились на Павла. Ему предоставили слово. Весьма кратко рассказал о себе гость ташкентской общины, но довольно много времени уделил духовной жизни заключенных и ссыльных братьев во Христе. Со слезами внимали верующие рассказу о жизни их брата Жени Комарова, о собраниях, проводимых среди заснеженных буреломов, о праздновании Пасхи в лесу и о пении духовных песен. Передав привет церкви от изгнанников, Павел предложил вместе спеть «Когда одолеют испытания». Такова была просьба братьев из Колымы, пояснил он. Множество христиан обступило Павла после собрания. Матери видели в его лице собственного сына-страдальца. Вдовы обливали скорбными слезами, обнимали его как навсегда утраченного мужа. Молодежь видела в нем героя веры. До полуночи распевали гимны, радуясь редкой возможности приобщиться к христианской душе, взявшей на себя бремя непосильных страданий. Многие молодые люди увидели в жизни Павла пример для себя, и многие из них покинули собрание с твердой уверенностью, что каждый понесет свое бремя. Стали готовиться к браку. В приготовлениях этих приняли участие многие родственники и друзья Кабаевых. Тесный домик с утра переполнялся верующими. Делались необходимые распоряжения, царила праздничная, приподнятая атмосфера, подвигающая сердца на доброе. На досуге решили навестить Михаила Шпака, отбывавшего срок в лагере на окраине города. По дороге Наташа поделилась своей тревогой о духовном падении Михаила. От того жара, что полыхал в сердце несчастного до заключения, мало что осталось, лишь тлеющие угли. Павел молча слушал взволнованный рассказ невесты. Он по опыту знал, как давит тюремная обстановка. Потянулся длинный глинобитный забор, сплошь опоясанный колючей проволокой. За железными прутьями территория лагеря. Вахта, дежурный, заявка, конвоир. Вот и Миша Шпак. Настороженный взгляд на Павла, теплый на Наташу. Познакомились. Брат, Павел дружески обнял Михаила.
Я уже много знаю о тебе от Жени Комарова». «А, — догадливо кивнул головой Михаил, не проявляя, впрочем, никакого оживления. «И зная о твоем положении, сам находясь в ссылке после лагерей, проникся пониманием и искренним расположением. Провожая меня, братья передали тебе самые добрые приветствия». «Благодарствую», — снова кивнул Миша. «Кроме того, по нашему расположению и достатку, желая проявить любовь к тебе и дому твоему, мы собрали средства. Я передам их супруге твоей». Без всякого выражения последовал очередной кивок согласия. «Ты же, вижу я, имеешь худое настроение. А чего бы это?» Тут Мишу будто прорвало. Он заговорил торопливо, но как-то неестественно, будто тяготился тем, что приходится оправдываться, а не хотел того. Павел остановил его речь, прикоснувшись к плечу. «Не надо. Меня не обманешь, и Бога тоже. Ты получил от него множество благословений. Смотри, как бы не лишиться их. Я слышал, что перед арестом ты избирался на пресвитерское служение. А бесчестные служители хитростью и коварством подменили кандидатуру. Зная то, что некоторые предали тебя, чем отягчили тяжесть заключения. Не ожесточай на них свое сердце. Пусть они и достойны осуждения, но им будет свой суд в свое время. В ожесточенном сердце не сможет пребывать благодать, данная тебе от Господа. Ожесточение — корень горький, из которого произрастает зло. У нас возникает обида, но нельзя их держать в сердце. Гони их молитвою и храни добрые помыслы, чтобы оставить сердце чистым. Помнишь, старайтесь иметь мир со всеми и святость, чтобы кто не лишился благодати Божьей, чтобы какой горький корень, возникнув, не причинил вреда, и чтобы им не осквернились многие. Нет, не призываю тебя сотрудничать с лукавыми. Нас учит Слово Божие удаляться от таковых, но не следует и ожесточаться с ними. Задача дьявола — отравить душу ядом зла, а нас учат: воздавайте добром за зло. Обидчивость — проводник злых помыслов. Береги же, брат, дух свой, не допускай его поражения. Смотри в себя глубже и помни 21 стих из 12 главы послания к римлянам. «Не будь побежден злом, но побеждай зло добром». Неизвестно, внял ли словам Павла опечаленный узник, лишь поблагодарил за наставление и принял передачу, большую часть которой передал детям. Уже торопил их конвойный, когда Павел решился спросить: «Миша, а ты уверен, брат, что та община, в которой ты избирался пресвитером, организовывалась по воле и планам Божьим?» Странно взглянул на него Миша, ничего не ответил, лишь вторично попросил поддержать семью. Посетив семью Шпака, многое понял Павел: и обиду его жены на всех верующих, и ее злоречивость, и то, что узник не обрел в лице своей супруги ни спутницы, ни сотрудницы, ни христианской матери своим детям. С тяжелым чувством покинул этот дом Павел. Задачи сложные, попробуй каждую решить. Соделать явью невозможное Бог может для твоей души. Нам остается довериться, сказать: я твой, меня веди. И он в морозы и в метелицу пойдет с тобою впереди. Все в жизни лучшее утрачено, чего же еще осталось ждать? А на кресте долги оплачены, и Бог спасение хочет дать. Приди, бери живой
счастье ложное. Подумай, милый друг, в тиши, соделать явью невозможное. Бог может для твоей души. Нам остается лишь довериться, сказать: я твой.